Старая проблема с дворниками, скрипят, образовался люфт во втулке, Nissan A33, Nissan Maxima A33. Подумал, решил вопрос по-другому немножко. Вот видите, люфт, можно залить какую-нибудь жижу внутрь, типа проникающей смазки, потом молибденовую, а следом делаем следующее. Берем кусок трубы, желательно, конечно, что-нибудь покрепче, подходящее, надеваем, и все, ей некуда деваться. Можете заливать любую жижу, втулка может быть алюминиевая, если у вас найдется и латунная, и мы с вами решим вопрос долговечности Nissan Maxima. Спасибо.